Сталкивался, например, там на некоторых чиновниках ворсовета э -э выделена земля и в реестре, например, э -э недвижимого имущества написано, что право властности за судовую ухвалу номер токата, бывает судовую ухвалу номер, а его и, и, и не По белой акации практически. Да, по белой акации, акулевые. там, и не только по -да белой, реально масса таких что решений. Что до 12-13 года, 9-10? Не Нет, до 12-13 -го -го а, года. Процентов 50-х нет, особенно э, суды общей юрисдикции, так называемые, они вообще тогда не отбивали. Ну, тут есть злоупотребление, есть действительно то, что не вбивали, но есть и злоупотребление, потому что я сталкивался там в 2012 году, если не ошибаюсь, там один из заместителей администрации Коминтерновского района через суд приобрел э, собственность над нежилым помещением, есть номер и решение. Но давайте так, о кейсах, о больших, вот, где вот, скажем так, вот эти все аспекты были нами применены. Последнее такое еще в процессе вот нашей сейчас деятельности, это кейс по онкоцентру. Там целый ряд вот этих вот примеров был применен. Значит, с чего все началось? Началось все с того, что нам стало известно, что у директора онкоцентра его дочь, собственно, снимает, на территории онкоцентра снимает помещение определенно через определенную фирму, через товку. И мы действительно проверили эту товку, и оказалось, что совладельцах 50% принадлежит директору э, дочери директора онкоцентра. Ну, как бы это вызвало удивление, мы начали дальше эту дочь пробивать. Оказалось, что есть еще вторая фирма, которая точно так же, на 50%, принадлежит дочери директора онкоцентра, которая точно так же снимает помещения и торгует лекарствами на территории онкоцентра. Собственно, Насколько мне известно, это две аптеки, это две фирмы, которые ну, занимают, ну, аптеки фактически, которые, э, только они две являются, как бы, монополистами на продаже лекарств на территории онкоцентра. Ну, имеется в виду, что там нет других аптек. Э, это первое. Дальше мы э, начали прослеживать через портал публичных финансов движение средств онкоцентра, куда они перечисляют, где они делают закупку медикаментов. И оказалось, что онкоцентр официально... Закупает медикаменты у этих двух фирм. Например, за прошлую осень он закупил 54% всего объема медикаментов у этих двух фирм. Дальше, ну, так как я являюсь депутатом областного совета, у меня есть некие там, дополнительные рычаги. Я понял, что тут что-то не так. И я написал о том, что я хочу там, выйти на проверку и проверить сотрудников, там, кадры, где работают. Выйдя на территорию, собственно, на проверку, я обнаружил, что у директора онкоцентра работают в этом заведении, в этом учреждении его дочка, которая является совладельцем, жена, теща и тесть. На разных должностях, но работают. Сейчас 7%. Да, ну фактически, да, то есть они там на одной фамилии, там никто не, не, не смущается. Более, более... Да. Более того, там, э, значит, э, скажем так, работает один. Э, там есть 50 дочки и 50 другого человека. А так вот другой человек, который владеет 50 она тоже работает. Нет, а что а, а, а на кота записано, да? Ну, то есть, короче говоря, вот в этом конкретно. А потом мы полезли в реестр судебных решений и нашли еще решение, что э, Киевским райотделом Открыто уголовное производство по факту того, что директором на территории онкоцентра центра в одном из корпусов было э, размещено, устроено общежитие. Там просто жили люди. То есть они не больные, они там просто проживали. И уголовное производство до сих пор открыто. Э, ну и там более мелкие тоже там еще были уголовные дела, но это не важно. Вот конкретно это все практически вся информация находилась в открытом доступе. То есть вот конкретно кейс, который вот там и публичные финансы, и ЕДР, это реестр юридических особ, и судебный реестр, где было это применено, и сейчас, вот завтра будет сессия облсовета, где вполне возможно будет создана временная комиссия по проверке деятельности всего онкоцентра, и, надеюсь, будет принято потом какие-то кадровые решения. Кстати, после появления информации это они переписали часть. Да, часть они вышли, девочки, его да. дочь вышла из собственников двух этих книг. Да. Это правда. Да, то есть. Да. Они да. фактически, те, кто были вторыми совладельцами, они стали 100% владеть. Ну, они же, просто да. вышли, да. То есть это формально, понятно, было. Но все равно еще раз говорю, что в истории, там, грубо говоря, там есть платный запад, если ты смотришь на какую-то дату, на первое, например, января 2016 года. Там все видно, что дочь была. Все, а раньше был сам а, а, раньше, да, действительно, раньше, в 2005 году директор онкоцентра Юрий Винни был сам совладельцем одной из фирм. Вот. Ну, там еще можно долго рассказывать, но это вот такой конкретный кейс. <говорит> да, никто не скрывается, это по поводу того, что у нас обычно чиновники наидурнейшие. <говорит> вот. Вот. <говорит> <говорит> Что касается каких-то вот, хотел конкретный кейс по поводу закупок, мы с Павлом, собственно, были на раскрытии предложений, он мне очень так как-то запомнился. Наш метрополитен закупал услуги по аудиту и бухгалтерской отчетности. Мы были на раскрытии предложений в метрополитене. Там было четыре предложения. Одно из них было от компании Deloitte, в большую четверку три других были маленькие компании всяческие. Причем компания компании Deloitte был, было самое дешевое предложение. Mm -hmm. Да, самое дешевое. Остальных, ну, у нас просто более тут есть серьезные компании, чем mm -hmm. ну, да, у нас местные просто в Но, естественно, компания, предложение компании Deloitte было отклонено. Почему? Потому что компания Deloitte, входящая в большую четверку всемирную, не смогла предоставить обоснование квалификации своих сотрудников. То есть, ну, не просто, а у компании, да, а а у компании межрегиональная... аудиторская группа с уставным фондом 100 гривен, видимо, смогла. Ну, вот и как бы бюджет, наш общий бюджет потерял на этом, по-моему, 3 миллиона, да, Нет, нет, а меньше миллиона. Было. Меньше 000. миллиона. Ну, короче говоря, меньше миллиона потерял только на этой 000. транзакции. 11 300, а где у тебя 12 400? Ну, миллион говоря, миллион потерял только на одной транзакции. Ну, дальше можно говорить о том, что, о чем мы тоже говорили, что у нас есть некие такие департаменты, где у нас есть фавориты, где у нас есть директор, ну такой выдающийся один из чумаков Владимир, который владел компанией, до того, как стал директором, владел компанией Паркинг Плюс. Экорисовый. Ну, это отдельно, давай про, про Паркинг Плюс. Да? Паркинг плюс, компания. Потом после того, как он стал директором департамента дорожного строительства, чего-то там еще. и дорожного хозяйства. Строительство и дорожного хозяйства, да. Компания, он вышел из совладельцев, но компания Паркинг плюс подозрительно часто выигрывает тендеры именно этого департамента. То есть вот, и это бьется все, и это как бы известно, мы заявляем. Но, конечно, реакция оставляет, так желать. Ну, и так на самом деле много компаний, много департаментов, много коммунальных предприятий. И ну, вот этот весь инструментарий, э, он как бы нам всем дает некую возможность отследить, иногда упредить, потому что вот и Паша не даст соврать, тендеры отменяются иногда, да, то есть вот э, по... Э, почему там отменили тендер после публикации? По хакеру да, в Харьков Энерго иногда результаты отменяются, потому что когда-то мы публикуем, то есть они, ну, наши гроши, и мы иногда, слава богу, это работает. Иногда они отменяют результаты. -петро и... сейчас пытаемся отменить. Ну, то есть да, па -пай -пай. есть какие-то какие возможности у нас есть, и чем больше нас будет, и чем больше мы будем заниматься этим все, я имею в виду, все активисты, все гражданское общество, тем меньше мы будем терять публичных финансов, и тем больше, скажем так, и более качественные услуги нам будут предоставлять. Спасибо. Thank mm -hmm. you.